Я обожаю собирать всякий мусор на берегу. Такой красивый камушек тоже. Воду брать в Корниловых. Я не помню точно. По клеймам, естественно, можно определять период, когда предмет был сделан, потому что клеймы менялись от года к году. Я не помню, какой конкретно, но я помню, что это 1800. Угу. Там 1880, условно говоря. И вот все кусманы, которые я нашла в реке, они были разбросаны друг от друга на не очень порядочном, но все же расстоянии. Я была невероятно увлечена, конечно. Это прям один из лучших дней в моей жизни был. Когда ты вдруг нашла Чайник. чайник по кусочкам. О, да.